Вставай, заебал ты, ёбаный шашлык. Вставай, заебал. Мой будильник сходит с ума, когда я сплю. Ведь она не понимает, что я пока просто не могу. Просто рано утром для меня бывает трудно. Эти первые минуты просто бед. Открывай меня, спящая хуйня. Чего? Поцелуй меня. Хуйня. Ты буди. Свали отсюда, блядь! На работу ты веди, и тебе пора нахуй.